अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता जुमे को जब मैं यहाँ मस्जिद में आया हूँ जुमा पढ़ाने तो कार से उतरती मैंने देखा कि एक बड़ी तादाद Прошлую пятницу, когда я приехал в мечеть и вышел из машины, чтобы возглавить пятничную молитву, बहरहाल рядом с ней собралось большое количество журналистов. कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो अमेरिका में इंतहाई दिल आज़ाद Я спросил Амира Сахиба, почему они собрались здесь. उस पर Он сказал, они пришли, чтобы узнать реакцию мусульман Ахмади на фильм, снятый в Америке, कि अहमदियों का который ранит наши сердца и который вызвал волну протеста по всему миру. इन्हें कहें कि मैंने खुतबा देना इस मौजू पे वहीं Я сказал, сообщите им, что в своей пятничной проповеди я буду говорить об этом. И они узнают реакцию мусульман Ахмади на этот фильм. मीडिया को खींच के यहाँ लाया और फिर मेरे दिल में भी डाला कि इसी मौजू पर कुछ कहूँ. То, что Всевышний Аллах привел представителей СМИ в таком большом количестве, тоже является делом Бога. И Он внушил моему сердцу, чтобы моя проповедь была посвящена этой теме. Сначала я хотел рассказать о чем-то другом, но за день до этого у меня появилось желание говорить об этом. Как бы то ни было, это было делом Всевышнего Аллаха, который заставляет нас делать так, как Ему угодно. И произошедшее после этого события подтверждает, что это было проявлением поддержки Всевышнего Аллаха. Поскольку времени было мало, поэтому я имел возможность рассказать об этом только коротко. Но суть того послания, которое я хотел передать миру, говорит Хузур, Всевышний Аллах довел не только до Ахмадийского мира, но и до большого количества людей, которые не являются мусульманами Ахмади. Когда я вышел из мечети, после завершения пятничной молитвы, Амир Сахиб Ахмадийской мусульманской общины Великобритании сказал, что журналисты хотят задать мне вопросы. Я ответил, что я уже рассказал обо всем в своей пятничной проповеди. И я видел, что представители СМИ
находились в мечети, и они слушали перевод моей пятничной проповеди и все записывали. То есть до них уже дошло наше послание. Но поскольку Амир Сахиб сказал, что он уже усадил их в конференц-зале и сказал, что я скоро приду, то я сказал: хорошо, давайте посмотрим, что они еще хотят. Если в этом интервью они хотят узнать о высоком статусе и достоинстве святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и если посредством этого интервью весть о высоком статусе святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и учение ислама распространится по миру, то в этом случае можно встретиться с ними. Когда я вошел в конференц-зал, я увидел, что кроме представителей печатных СМИ, там были также представители телевизионных каналов, в том числе канала Newsland, который работает под руководством канала BBC, а также представители самого канала BBC. Там был также представитель государственного телевизионного канала Новой Зеландии. Он сидел с правой стороны от меня. А также присутствовали и представители французского телевизионного канала и телевизионных каналов нескольких других стран. Представитель государственного телевизионного канала Новой Зеландии получил возможность задать вопрос первым. Он спросил: какое послание вы хотите сообщить миру? Я сказал: вы уже слышали перевод моей проповеди, и я уже рассказал о том, каким высоким статусом обладал святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и о том, что явленный им прекрасный пример достоин того, чтобы следовать ему. А что касается реакции мусульман, то с одной стороны это правильно, и они не могли не отреагировать на этот бесчестный фильм. Но в то же время действия мусульман в некоторых местах были неправильными. Немусульманский мир не может понять того, насколько высокое положение занимает в наших сердцах святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Поэтому мирские люди не могут почувствовать, какой сильный удар нанесло нашим сердцам оскорбление чести святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Такого рода поступки нарушают спокойствие всего мира. Журналист из Новой Зеландии, акцентировав внимание на моих словах о том, что люди, снявшие этот фильм, попадут в гиену, сказал: «Вы сказали очень сильные слова». И он произнес это таким тоном, словно хотел сказать, что из-за этого я стал одним из тех мусульман, которые проявляют чрезмерно неправильную реакцию. Он этого не сказал, но своим тоном он намекнул на это. И поскольку он повторил это несколько раз, в ответ я сказал ему: если те люди, которые насмехаются и издеваются над людьми, которых любит Всевышний Аллах, несмотря на то, что они были предупреждены о том, что этого делать нельзя, продолжают это делать, тогда вступает в действие предопределение Всевышнего Аллаха. И они могут быть подвергнуты наказанию Всевышнего Аллаха. После этого он замолчал и больше ничего не говорил. И мне показалось, что он немного испугался. Он передал репортаж об этой встрече на свой телевизионный канал, и он был показан на нем. Это было первое сообщение об Ахмадийской мусульманской общине по телевидению Новой Зеландии. И мусульман Ахмади местной общины очень обрадовало то, что люди из этой в их стране получили представление об общине. В этом репортаже прозвучали слова переводчика из моей проповеди о том, что эти люди попадут в гиену. Но у этого тележурналиста хватило благородства, которого иногда не хватает у некоторых немусульманских журналистов,
приводящих слова без сообщения о контексте, из-за чего у зрителей может возникнуть негативная реакция. Возможно, что Всевышний Аллах внушил в его сердце показать в этом репортаже меня, когда я давал интервью, и он привел мои слова о том, что нам не нравится протест в форме насилия и уничтожения имущества, и вы никогда не увидите ни одного мусульманина Ахмади, участвующего в смуте и мятеже. После этого обозреватель дал свой комментарий на этот репортаж и сказал: эта мусульманская община находится в меньшинстве, и другие мусульмане относятся к ним не очень хорошо. Но тем не менее посмотрим, окажут ли его слова и послания какое-либо действие не только на мусульман Ахмади, но и на других мусульман. И были показаны также кадры о том, как другие мусульмане, возглавляемые так называемыми богословами, проводят акции протестов, уничтожая имущество и занимаясь погромами. Как бы то ни было, как я уже сказал, говорит Хузур, посредством этого репортажа до жителей Новой Зеландии дошла весть истинного ислама, и посредством спутникового телевидения она дошла до ближайших к ней стран. А посредством веб-сайта этого телевизионного канала Новой Зеландии и до многих стран мира. Это произошло по воле Всевышнего Аллаха, а мы, если бы захотели и приложили усилия, не смогли бы донести до них весть истинного ислама. Община Новой Зеландии должна теперь подготовить программу, рассказывающую об Ахмадияте и истинном исламе, и донести эту весть до всех уголков этой страны. Общины стран, расположенных рядом с Новой Зеландией, тоже должны подготовить такие программы об истинном прекрасном образе святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и истинном исламе, и распространить их в своих странах. Один местный журналист, представляющий канал News Night, сказал: я посмотрел этот фильм и не увидел в нем ничего такого, из-за чего можно было бы поднимать шум, а мусульмане очень бурно отреагировали на него, и вы тоже посвятили ему целую проповедь и использовали в ней очень сильные слова, а это была всего лишь легкая шутка. Инна лиллах. Вот таково состояние их нравственности. Я ему сказал, говорит Хузур, я не знаю, как вы смотрели этот фильм и каков уровень вашей нравственности, но вам не понять того, каким высоким является статус святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, у мусульман, и какова их любовь к нему в их сердцах. Я сказал ему, я не смотрел этого фильма, но того, что сказали мне люди, которые его видели, невыносимо мучительно для меня. А вы говорите, что в нем нет ничего плохого. И после того, как я знаю, о чем говорится в этом фильме, у меня не хватает мужества, чтобы посмотреть его. А вы говорите, что для вас в нем нет ничего такого. После того, как я услышал, о чем говорится в этом фильме, во мне вскипает кровь. Я сказал ему, если кто-то будет ругать плохими словами вашего отца, злословить его и говорить о нем абсурдные бессмысленные вещи, разве вы будете молчать? Какова будет ваша реакция на это? А статус святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, в глазах мусульман настолько высок, что он недостижим ни для кого другого человека.
Он еще раз начал говорить об этом фильме, а я еще раз сказал ему: если кто-то будет плохо говорить о вашем отце, вы будете молчать? Ответьте, да или нет. В ответ он ничего не сказал и промолчал. Я не знаю, рассказал об этом этот журналист или нет, но другие журналисты, многие средства массовой информации в своих материалах показали то, как я задавал ему этот вопрос. И об этом рассказали также многие веб-сайты. Словом, в интернетах и в веб-сайтах других информационных служб есть материалы пресс-конференции, которые мы дали. Один журналист из Пакистана, представитель газеты, выходящей на английском языке, очень подробно написал о моей проповеди и встрече с журналистами и рассказал миру о реакции ахмадийской мусульманской общины на этот фильм. Большинство комментариев были очень хорошими и написали много хвалебных слов в наш адрес, но были и такие, в которых, например, говорилось, что Мирза Масрур Ахмад не сказал ничего особенного, либо любой разумный человек говорит то же самое. Но один мусульманин Ахмади написал мне, что он прослушал все комментарии, прочитал все обзоры и видел все репортажи всех мусульманских богословов и лидеров. И они много о чем говорили, но он заметил, что ни один из них не сказал о необходимости призывать благословение на святого пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, и не обратил на это внимания людей. Только одна ахмадийская мусульманская община сказала о том, что надо как можно больше призывать благословение на святого пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Некоторые комментаторы написали о нашей реакции. Те люди, которых вы называете не мусульмане, показали истинно исламскую реакцию на этот фильм. Говоря коротко, новость об этом получила широкое распространение, и мир увидел правильную реакцию на этот фильм истинных мусульман. И таким образом мир увидел истинное исламское учение, которое представляет собой ахмадийская мусульманская община. И таким образом до исламского мира и всего мира в целом дошла весть о том, какой бывает реакция истинного мусульманина в этих случаях и какой она должна быть. Как я уже сказал, говорит Хузур, такое широкое распространение информации о нашей реакции на этот фильм произошло по большой милости Всевышнего Аллаха и благодаря его поддержке. Только благодаря своим усилиям ахмадийская мусульманская община не смогла бы настолько широко распространить информацию об этом по всему миру. И теперь долгом каждого мусульманина Ахмади и каждой ахмадийской общины является использовать это широкое распространение информации о реакции ахмадийской общины на этот фильм и распространить ее еще шире. А что касается того, какие усилия необходимо приложить и какими должны быть наши действия, то, как я уже сказал, говорит Хузур, что необходимо издать в печатном виде мою проповедь на эту тему, и это потребует какое-то время. Возможно, всего несколько дней. Но все мусульмане Ахмади должны знать, что, как я уже сказал в своей прошлой проповеди, пятничной проповеди, говорит Хузур, Всевышний Аллах даровал им возможность своим примером показать прекрасное учение ислама, и вместе с этим центры общины должны обратить внимание на то, чтобы перевести эти проповеди на языки своих стран и распространить как можно шире, и рассказывать о том, что информация об этом есть во многих средствах массовой информации. И надо донести это истинное исламское учение до каждого разумного человека. Моя прошлая пятничная проповедь, говорит Хузур, была краткой, и в брошюру, кроме нее, надо добавить информацию о том,
что если вы хотите узнать о прекрасном образе святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, то мы можем предоставить вам, чтобы в свете истории ислама и истинных фактов вы узнали об этом. И на ней необходимо дать адреса веб-сайтов общины, на которых размещены материалы на эту тему. Как я уже сказал, говорит Хузур, я дал указание об этом, и люди предложили мою проповедь и встречу с журналистами в виде вопросов и ответов распространить как можно шире. И посредством этого показать миру прекрасные аспекты жизни святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. В библиотеках должны быть книги на эту тему. В Европе и тех странах, где распространен английский язык, должны быть книги на английском языке. И если есть необходимость раздавать эти книги бесплатно, то это надо делать. Эти книги надо распространить как можно шире. Например, книга второго халифа обетованного Мессии «Жизнь святого пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям», уже напечатана. Часть книги Хазрата Мирзы Башира Ахмада, разъяллаху анху, «Жизнь святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям», уже переведена на английский язык и также напечатана. Отдел переводов должен как можно быстрее перевести эту книгу и издать ее. В книге второго халифа обетованного Мессии «Жизнь святого пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям», кратко отражены все основные аспекты жизни святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Эта книга является частью его книги «Введение в священный Коран», которая рассказывает о жизни святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. В чтении этой книги всем становится ясно, насколько прекрасным был его образ. Эта книга должна быть распространена как можно шире, и руководители отделов по переводу и распространению литературы должны представить мне отчет о том, на сколько языков и на какие языки она переведена. Если этой книги не осталось на складах, то надо издать ее как можно быстрее. На французский и немецкий язык, по-моему, эта книга уже переведена. Представить миру прекрасные аспекты жизни святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, является нашей обязанностью, и мы должны приложить для этого все усилия. Мы должны проводить семинары и собрания на эту тему и приглашать на них как можно больше мусульман. Как я уже сказал, говорит Хузур, моя предыдущая проповедь должна быть переведена на основные языки мира и распространена так же, как было распространено послание о мире. И это должно быть сделано быстро. Это можно и должно, должно быть сделано за 7-10 дней. В крупных странах издание книг не представляет собой никакой трудности. Эти люди, враги ислама, не будут прекращать своих скверных дел. И увидев ту реакцию, которую проявили мусульмане, они, кажется, собираются еще больше ранить наши сердца, и они продолжают совершать свои скверные дела то в одной, то в другой стране.
स्पेन के किसी अखबार ने भी ये खाके बनाए थे और शाया किए हैं और कहा यह है कि Так, например, 2 дня назад और ये मुसलमानों одна के испанская रद्द-ए-अमल का газета जवाब भी напечатала карикатуру и сказала, что это является всего лишь шуткой и ответом на реакцию कम мусульман. अज कम शुरफा और पढ़े Так लिखे что लोगों нам को необходимо बताने приложить все свои усилия, कि ये गलत तरीक чтобы दुनिया донести का до अमन всех बर्बाद कर благородных रहा है людей весть о том, भरपूर что कोशिश из-за करने этих की जरूरत है бесчестных поступков ताकि जिस हद तक मुमकिन हो будет нарушено इनके спокойствие जालिमाना всего रवैये की мира, हकीकत से हम и दुनिया को заставить आगाह умолкнуть कर людей, совершающих такого рода यहाँ यूके скверные में поступки, и сообщить всему миру, कॉमनवेल्थ насколько मुल्कों में скверными являются их поступки. क्वीन की डायमंड जुबली गुज़श्ता दिनों मनाई गई थी इस हवाले से तकरीबन सारा साल ही Недавно здесь, в Великобритании и странах Содружества, отмечался бриллиантовый юбилей королевы, и в течение целого года говорилось об этом. इस तरह तो जो है अब भी मलका विक्टोरिया की जब डायमंड जुबली हुई थी उस वक्त हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने तोहफा एक ऐसा Когда отмечался бриллиантовый юбилей королевы Виктории, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам написал книгу «Подарок королеве» и отправил ей. В этой книге он похвалил ее справедливое правление и передал ей весть ислама, обратив ее внимание на необходимость сохранения спокойствия в мире и о том, что необходимо уважать честь и достоинство всех святых людей всех религий, а также, что необходимо проявлять взаимное уважение друг к другу. Он подробно рассказал ей о том, какие меры необходимо предпринять для установления спокойствия и мира во всем мире. Когда отмечался бриллиантовый юбилей королевы Елизаветы, ей была преподнесена в качестве подарка эта книга, очень красиво изданная и в очень красивой обложке вместе с моим письмом, говорит Хузур. От офиса, принимавшего подарки, был получен ответ, в котором выражалась благодарность за этот подарок, и было сказано, что эта книга находится в коллекции подарков, и королева прочитает ее. Как бы то ни было, независимо от того, прочитает она ее или нет, мы постарались выполнить свой долг. В настоящее время в мире сложились такие же тревожные обстоятельства, а в некоторых аспектах даже хуже, чем те, которые были в то время, когда жил Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам. Люди, являющиеся врагами ислама, все больше и больше нападают на святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, со своими издевательствами и насмешками. Поэтому в настоящее время необходимо распространить это послание Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Необходимо издать в виде отдельной брошюры ту часть этой книги, в которой говорится о том, как установить мир и уважение между религиями, и необходимо распространить еще ее как можно шире по всему миру. И надо провести конференции на эту тему. Это должно быть сделано незамедлительно. Это послание займет не больше 2, 3, максимум 5 страниц. В нем Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам, упомянув пророков, привел такой пример. Если кто-то от имени властных органов распространяет какую-то ложную информацию и утверждает, что он является представителем этих властных органов, то против него начинает действовать механизм этих органов власти. Поэтому возможно ли, чтобы Всевышний Аллах не потребовал отчета от тех людей, которые, ссылаясь на Него, творят неправедные вещи? Так что, когда пророки претендуют на то, что они принесли послание от Всевышнего Бога, и их общины растут и развиваются, это является доказательством того, что эти общины и эти люди от Всевышнего Бога. Так что необходимо уважать честь и достоинство людей,
пришедших от Всевышнего Бога, чтобы в мире было сохранено спокойствие. Сейчас я хочу представить, говорит Хузур, вашему вниманию ту часть книги Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, в которой говорится о том, как сохранить мир и спокойствие в мире и каким высоким статусом обладают пророки Бога. Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, сказал: это является тем же самым древним законом Всевышнего Бога, что Он не дает отсрочки тому, кто ложно претендует на пророческую миссию. Более того, такой человек бывает схвачен Богом и приведен к наказанию. Согласно этому правилу, мы должны с уважением смотреть на всех людей, которые претендовали на пророчество, и затем их притязание получило свое подтверждение и дало глубокие корни, их религия распространилась по миру, укрепилась и существует уже длительное время. Если мы находим какие-то ошибки в книгах этих религий и находим последователей их религии охваченными какими-то дурными поступками, то мы не должны обвинять в этом основателей этих религий. Искажения в книгах возможны, и возможно искажения в их толковании, и возможно появление ошибок в самостоятельных суждениях. Но невозможно, чтобы какой-то человек измышлял явную ложь о Боге и называл себя его пророком, и выдавал свои слова за слова Бога, в то время как он не является пророком, и его слова не являются словами Бога. И Бог предоставил бы этому человеку продолжительную отсрочку, равную тому сроку, который он предоставляет правдивым, и затем бы он широко распространил принятие его людьми. Так что это правило является очень верным и благословенным, и в дополнение к этому это закладывает основания для примирения, поскольку мы объявляем правдивыми всех пророков, чья религия уже укрепилась и существует долго, и они имеют много последователей. Этот принцип является благословенным, и если бы весь мир последовал этому принципу, то 1000 смут, раздоров и унижений религий, которые препятствуют восстановлению мира между людьми, исчезли бы. Очевидно, что те люди, которые являются последователями какой-то религии и при этом измышляют ложь на Бога и считают лжецом основателя какой-то другой религии, по этой причине на самом деле они закладывают основу для 1000 смут. И, несомненно, становятся совершающими грех оскорбления. И по отношению к этому пророку они используют весьма неуважительные слова и доходят до ругательств. Они разрушают мир, существующий между людьми, в то время как их мысль является абсолютно неверной. И из-за своих оскорбительных, неуважительных слов в глазах Бога они являются творящими зло. Бог, который является благородным, милосердным, не желает несправедливого возвышения ни одного лжеца и не желает укрепления основ его ложного верования, вводящего в заблуждение людей. И Он не допускает возводящему на него ложь человеку стать равным правдивым пророком в глазах людей этого мира. Так что этот принцип считать правдивыми всех пророков, пришедших в этот мир, где бы они ни появились, в Индии, Персии или Китае, или какой-либо другой стране, очень дорого нам, и оно является дарующим спокойствие, закладывающим основы для примирения и помогающим улучшению нравственного состояния. Бог вложил миллионы сердец уважения к ним, и Он укрепил основы их религий. И эти религии существуют уже на протяжении многих веков. И это тот принцип, которому нас научил Священный Коран. Согласно этому принципу, мы смотрим на всех основателей религий, чья жизнь соответствует этим представлениям, взглядам уважения. Будь это основатель религии индуистов, либо религии персов, либо религии китайцев, либо религии иудеев, либо религии христиан. Но вызывает большое сожаление то, что наши противники не могут к нам так относиться, и они не помнят чистого и неизменного закона Бога о том, что Он не дает своего благословения и не оказывает почтения ложному пророку,
как он это делает по отношению к истинному пророку, и верование ложного пророка не укрепляется настолько прочно и не длится так долго, как это бывает с верованием истинного пророка. Так что последователи такого вероучения, которые, объявив пророков других народов лжецами, злословят о них, всегда являются врагами примирения мира, потому что нет ничего более разжигающим смуты, чем злословие и ругательство в адрес святых людей других народов. Иногда человек готов скорее умереть, чем выслушивать оскорбления основателя его религии. Если у нас есть какие-то возражения относительно учения какой-то религии, мы не должны совершать нападки на честь и достоинство основателя этой религии, и нам не следует злословить о нем. Нам можно возражать только относительно существующего в настоящее время вероустава другого народа. И будьте уверены, что если уже сотни лет не прекращается принятие людьми того пророка, который по милости Бога, почитаем миллионами людей, является убедительным доказательством того, что он от Всевышнего Аллаха. Если бы он не был принят Богом, то он не получил бы такого почитания людьми. Оказание чести лжецу и распространение его псевдорелигии среди миллионов людей и сохранение его на протяжении длительного времени не является обычаем Бога. Таким образом, та религия, которая распространилась по миру, пустила прочные корни, заслужила уважение и существует долгое время, по своей сути не может быть ложной. Так что если вероучение заслуживает того, чтобы против него выдвигались возражения, то причиной этого является то, что были внесены искажения в исполнении указаний пророка, основателя этой религии, либо сделаны ошибки в толковании его указаний, либо, возможно, у нас нет оснований выдвигать возражения. Уже стало очевидным, что некоторые священники по причине своего малого понимания выдвигают возражения против некоторых положений Священного Корана, хотя они уже признали истинными те же самые положения, изложенные в Торе. Такое возражение является их личной ошибкой и необдуманной поспешностью. Суть всего этого заключается в том, что блага мира, спокойствие мира, примирение, богобоязненность, благочестие содержатся в том принципе, что мы никогда не объявляли лжецами тех пророков, чья правдивость уже сотни лет подтверждена мнением миллионов людей, и Божья поддержка сопровождает их уже с давних времен. И я твердо убежден в том, что любому действительно ищущему истину человеку, будь он из Азии или Европы, понравится этот наш принцип, и он скажет: «О, почему это не является нашим принципом?» Я представляю этот принцип Ее Величеству, королеве Индии и Англии, с той целью, что только этот принцип, являющийся нашим принципом, может установить спокойствие и мир в мире. И ислам может гордиться тем, что он обладает этим особым, любимым, дорогим и привлекательным для всех принципом. Разве нам подобает унижать тех святых людей, которым Бог по своей милости подчинил целый мир, сделав многих людей их последователями, и перед которыми сотни лет склоняются шеи многих правителей? Разве нам подобает такое зломыслие о Боге, что Он даровал лжецам блеск, подобный блеску правдивых, и Он сделал их вождями миллионов людей, и даровал долгую жизнь из религии, и в поддержку их религии явил небесные знамения с целью введения в заблуждение этого мира? Если сам Бог ввел нас в заблуждение, то можем ли мы отличить правду от неправды? Ответ на этот вопрос является необходимым для того, чтобы понять то, что достоинство, принятие и величие истинного пророка невозможны для ложного пророка. И в планах лжецов не может быть такой красоты, которая проявляется в делах правдивых. Поэтому первым знамением правдивого человека является то, что его всегда сопровождает постоянная поддержка Бога, и Бог сам сажает ростки его религии в сердца миллионов людей и дарует ей долгую жизнь. Так что, помня о своей смерти и судном дне, мы не должны унижать святого основателя ни одной религии. Более того,
Мы должны проявить к тому пророку, в чьем вероучении мы находим эти признаки, истинное почитание, истинную любовь. Говоря коротко, это является тем принципом, которому нас научил Бог, и благодаря чему мы обрели большую часть нравственности. Обетованный Мессия алейхиссалам сказал, что должны также проводиться конференции, на которых люди будут рассказывать о прекрасных чертах своих религий. И если внимательно посмотреть, то можно увидеть, что в настоящее время ислам является самой практикуемой религией. А по количеству последователей эта религия является второй в мире. Поэтому последователи других религий мира должны уважать мусульман и оказывать должное почтение святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям. В ином случае в мире произойдет расстройство и смута. Таким образом, мы оказываем честь другим религиям мира и уважаем их пророков и святых людей благодаря прекрасному учению священного Корана, которому нас научил святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Несмотря на то, что противники ислама используют очень плохие слова в адрес святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и рисуют абсурдные карикатуры на него, мы не поминаем плохими словами ни одного пророка и ни одного святого человека, ни одной религии, и вообще не издеваемся ни над одним человеком. Но, несмотря на все это, мусульмане обвиняются в том, что они нарушают спокойствие мира. Сначала они, враги ислама, сами совершают такие поступки, которые нарушают спокойствие всего мира и разжигают чувства мусульман. Когда это происходит, они говорят: вот видите, мусульмане любят насилие, поэтому против них надо предпринять те или иные меры. Как я уже сказал, говорит Хузур в своей прошлой проповеди, враги ислама имеют смелость делать это по той причине, что у мусульман нет единства. Но мы, мусульмане Ахмади, являемся теми мусульманами, которых Всевышний Бог собрал под руководством Хазрата обетованного Мессии и обещанного Махди, алейхиссалам, чтобы мы указали миру пути наставления и показали ему способ установления мира и спокойствия. Послание Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, которое я сейчас прочитал, говорит Хузур, необходимо распространить как можно шире, чтобы мир узнал о том, что представляет собой истинный ислам. Мирским людям абсолютно неизвестно, какое высокое положение занимает святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, в сердцах истинных мусульман. И они не знают того, насколько прекрасными является его учение, его пример. Они представить себе не могут того, какую сильную любовь к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, испытывают истинные мусульмане. Такой сильной любовью к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, о которой сказал в своем стихотворении Хасан бин Сабит, обладал не только он, написавший: «Ты был зрачком моего глаза, и теперь после твоей смерти я ослеп. Я боялся только этого, и меня не волнует больше ничья смерть». Это стихотворение Хасан бин Сабит сочинил после смерти святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. А теперь в наше время Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам с новой силой зажег огонь любви к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Обетованный Мессия алейхиссалам, описывая свою сильную любовь к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, в своей большой касиде,
написанной им на арабском языке и содержащей много двухстиший, бейтов, написал: «Целый народ видел тебя, и целому народу было сообщено о той полной луне, которая заставила меня полюбить ее. Они плачут при упоминании о твоей красоте из-за любви к тебе, и они плачут от сильной боли огня разлуки с той». Я вижу, как сердца дошли до гортани из-за боли, и я вижу, как глаза источают слезы. Последнее двустишье этой большой касиды помнят наизусть даже наши дети. Мое тело имеет сильное желание лететь к тебе. О, если бы я мог летать! Словом, это тот урок сильной любви к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, которой мы научены к обетованной Мессии, алейхиссалам, а мирские люди пусть говорят, что ему... И они говорят, что оскорбление святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, было всего лишь легкой шуткой. В таких случаях уровень нравственности, вместо того, чтобы расти, падает все ниже и ниже, и это нарушает спокойствие мира. Но, как я уже сказал, говорит Хузур, наша обязанность заключается в том, чтобы показать миру прекрасный человек пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И для этого каждый мусульманин Ахмади должен прочитать книгу «Жизнь святого пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям», являющуюся частью книги «Введение в Священный Коран». В этой книге коротко описаны все необходимые стороны его жизни. И затем, в соответствии со своим интересом, вкусом и имеющимися знаниями, надо читать и другие книги о жизни святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И необходимо также сообщить миру о красоте и благодеянии святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, посредством прямого общения с людьми, написания статей и издания книг. Пусть Всевышний Аллах дарует каждому мусульманину Ахмади силы и способность выполнять эту нашу обязанность. И пусть он вразумит остальной мир, чтобы, увидев такого рода бессмысленные и злобные шутки, которыми враги проявляют свою ненависть и жажду, ненависть и вражду, интеллектуалы мира сами отвергли их, чтобы мир был защищен от утраты спокойствия и был спасен от кары Всевышнего Аллаха. Дай Аллах, чтобы так и было. Сейчас, говорит Хузур, я просто возглавлю заупокойную молитву господина Мауляны Насрулла хана Насира, который был миссионером общины. Он скончался 23 сентября от инфаркта. Он долгое время страдал болезнью сердца. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Ему было 72 года, и последние несколько лет он жил в Англии. Он был сыном господина Чодри Мехр Аллах Дита из Гуджарата. Его отец в 1918 году пришел из своей деревни в Сиалкот и там дал обет верности на руке Хадрата обетованного реформатора Разилуху анху. Покойный Насруллах хан Насир в 1960 году посвятил свою жизнь служению религии, и затем он поступил в Ахмадийский университет Джами Ахмадия в Рабве. Во время своего обучения, в котором он написал свою первую статью «Халиф не может быть отстранен», которая была опубликована в газете «Аль-Фазл» в Рабве. Он имел интерес к научной деятельности и по этой причине был назначен редактором журнала Ахмадийского университета, выходящего на арабском языке под названием «Университетский журнал». Он обладал особой способностью к написанию статей. Многие его статьи были опубликованы в журналах и газетах общины. После завершения учебы в Ахмадийском университете он служил общине в различных местах в качестве миссионера. Ему была дарована возможность служить в отделе Исла и Иршад города Рабвы.
1994 по 2004 год он был редактором ежемесячного журнала «Ансаруллах». Из-за того, что он занимал эту должность, против него было возбуждено несколько судебных дел, и ему приходилось ездить в Карачи, в Синд и другие города страны. Иногда назначали очень короткие сроки для начала различных судебных разбирательств, но несмотря на свою болезнь и возраст, он с большим мужеством принимал в них участие. Иногда обстановка в суде сильно накалялась, и враги вели себя очень агрессивно, но Всевышний Аллах даровал ему силу, и он всегда участвовал во всех судебных разбирательствах. Ему была дарована возможность служить общине в качестве судьи Ахмадийского суда. Он написал книгу под названием «Чистые и праведные сподвижники», о которой он рассказал о жизни 313 сподвижников обетованного Мессии Махди. Кроме этой книги, он написал еще несколько других книг. Он постоянно обращался к Аллаху с мольбами. Он был добрым, простым и всегда полагающимся на Аллаха человеком. Он обладал мужеством, и, как я уже сказал, говорит Хузур, он был очень мягким и преданным человеком. Покойный был Муси. Пусть Всевышний Аллах простит его и дарует ему высокое место в раю своего довольствия. И пусть Всевышний Аллах даст возможность его детям продолжать его добрые дела. После пятничной молитвы я возглавлю заупокойную молитву по нему. Для этого я выйду из мечети, а вы, находящиеся в мечети, останьтесь здесь, выровняв свои ряды. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.